Переделка чужого некачественного ремонта и шокирующий результат в конце. Принесли нам вот такую шину, мы уже гигачаты по таким шинам на переделку. То ли некачественно сделали, то ли не по технологии. Цены на эти шины как на космические корабли. Клиенту, конечно, не хочется его выбрасывать, так что будем переделывать под завод. Сначала убираем старый весь корд, который отлипает. Нужно подвести шину под ноль и будем приступать к процессу. Внутри теперь чисто, вот так все выглядит. Теперь нужно обрабатывать термоклеем и потом будем ставить на печь, и почти готово. Шина отправляется в бой. Как вы думаете, куда ставят такие большие шины? Потому что владелец приехал на обычной машине и не сказал. На печь установили, сварили, и вот такой результат. А если вы хотите также, контакты снизу. Вау!